Здравствуйте, мои любимые подписчики, подписчицы, гости моего канала. Хочу сказать вам огромное спасибо за просмотры, лайки, комментарии, за то, что вы подписываетесь на мой канал, находите время зайти на мой огонек. Сегодня будет работать цыганская колода, колода Палех. Это раньше были такие карты. Сегодня эта новая колода будет работать на такую тему. Хочет ли быть рядом с вами в данную минуту крестовый король? Мысли его сейчас. Мы посмотрим и рассмотрим его отношение к вам. Кого он выведет, что сейчас происходит в его жизни, где он и с кем. Сейчас мы посмотрим. И вот пал наш крестовый король. Вот такие интересные карты, красивые. Это раньше были такие карты. Цыгане гадали. И вот пал наш крестовый король. Он содержит свидание и свою любовь к червовой женщине. Он думает о ней, у него есть желание попасть в ее объятия. Как хорошо сказали. Новые карты. Сейчас посмотрим, что у него на сердце, что у него под сердцем. Сейчас мы все посмотрим. Что он думает, что у порога, что ожидает, что было у него, что будет в далеком будущем, на расстоянии, что у него, что в ближайшем будущем, что было в далеком будущем. Сейчас мы все посмотрим. Во-первых, мы видим, на сердце у него пало это две женщины. Женщина бубновая и женщина червовая. Вот такие красивые карты. Это две женщины лежат у него на сердце. Под сердцем он затаил глубоко. Это любовь к червовой женщине. Также он свидание содержит к червовой женщине. И свидание. Ой, такое вот комбинации выпало, что на сердце у него две женщины, два свидания. И червовой женщине свидание, и бубновой женщине свидание. И он сам собирается к двум женщинам на свидание. Но под сердцем он затаил это любовь червовой женщины. Ну, мы видим, что думает он в голове, например, что он думает. Он действительно, он думает и переживает, и хочет, и у него есть желание разговаривать это с червовой женщиной. Что ожидает? Он ожидает... Что ожидает? Он ожидает, что его любовь будет не болезненная, ой, Господи. Его любовь будет неожиданная и скоротечная, то есть он быстро проявит любовь к двум женщинам. Но в данный момент он переживает через свой казенный дом. Ну, здесь мы скажем, например, если вы боитесь своих желаний, он боится, может быть, случится так, что его страх укоренится глубоко.
У него какая-то беззаботная жизнь. Он потерял любовь всей своей жизни, замкнулся в себе. А здесь он стал усердно работать над собой в надежде обрести шанс. Но надежды не оправдались. Он думает, что вы неприступны как-то. Ну, вы женщина, он двух женщин вывел на сердце. Он думает, что вы важные, обе женщины для него. Так вы мучаете его любовь как-то, обе женщины. Вы пытаетесь вернуться в прошлое. Вам было как-то обременительным. Здесь карты говорят. Но если вы стремились к примирению, например, то должны вы победить свой страх. Вы должны помнить, если заглянуть в собственный страх в глаза, можно стать сильнее. Но если зададим мы вопрос, всегда ли мои решения зависят от меня или моих мыслей, то здесь карты говорят, путь идет у вас к просветлению, верить в свою интуицию и быть всегда уверенной в себе. Но если зададим вопрос, есть ли у вас выбор, и как поступить, и как направить свою жизнь, ну, я вам скажу, что от выбора зависит и результат, конечно. Здесь у него на выборе две женщины. Это червовая женщина и бубновая женщина. У него выбор. Ну, как-то он через свое сердце пропустил все приятное, через свое сердце он пропустил. Такой выбор приносит гармонию внутри. Он выбрал двух женщин, независимо от того, насколько положительно будет ему результат. Главное, что выбранные действия. Он выбрал двух, и ему это не противоречит никаким принципам. Ну, еще я могу сказать, что ваш мужчина как-то по отношению к вам настроен, может быть, его позиции, ситуации ваших отношений на сегодня, он как-то планирует к обеим женщинам идти навстречу. Но сейчас как бы у него ограничения в своих возможностях. Что хотел бы он делать, он не делает. Ну, он как-то хочет, может быть, какое-то время провести с семьей. Этот человек женатый. Он не может уделить много времени двум женщинам. У него есть преграды, препятствия, то есть у него есть еще и жена. Ну, еще я могу сказать, ну, как это, у него две женщины на сердце, это все равно, что ему как освежающий лимонад. Он порой сидит и вспоминает свое прошлое. Ну, как ему было с двумя женщинами там. И все он просматривает и прокручивает у себя в мозгах. Ну, мысли его обретают какие-то самые сильные чувства. И он становится, ну, каким-то с ясностью и с искренностью души у него становится все это. Вот так вот карты показали.
Сейчас мы уберем парные карты. Ну вот, вы понимаете, он думает больше о червовой женщине. Он думает о ее любви, о ее желании. Она ему больше желанная. Но его отношения как-то заходят в тупик. Он порой думает, правильно ли он поступает. Ну вот здесь карты показали, что хлопоты, он остался с хлопотами и с червовой женщиной, может быть, он имеет ребенка. А также он имеет червовую бубновую женщину, ее сердечность и бубновой женщины разговор и переживания. А может быть, деньги, документы какие-то у него. Ну, здесь, скорее всего, у него есть ребенок. А может быть, веселый семейный хлопоты какие-то. Может быть, куда-то пойдут на какое-то мероприятие. Вот я выложила карты полотном, и сейчас мы посмотрим. Здесь нам карты говорят, что вам нравится работа, но вы чувствуете, что ваша жизнь как-то неполноценна. Все это, даже четырехугольник здесь объявился. У вас есть женщины, которые вы подозреваете, их тоже ревнуете. Но он думает, что и он не верен им, тоже изменяет. Ну и сердце его как-то рвется на куски. И вы жалуетесь, он даже жалуется своим друзьям, что все ему подвластно, все женщины у его ног, так скажем. И он порой думает, а будет ли он счастлив. Вот такой у него вопрос. Но зададим вопрос такой, правильно ли он оценивает себя. Вот он такой вопрос может себе задать. Ну, и однако же он думает, что принимает он себя таким, какой он есть. И он как-то недооценивает самого себя. Ну, а вы как женщина бубновая, вы удачные, у вас есть знание и реализация, у вас будет с ним снова встреча, он будет рад вашему визиту, вы стараетесь его как-то угостить, может, чем-то сладким, но все равно не имеете в своей реальной жизни того, что вы хотите. Вы стремились, конечно, к лучшему, но здесь говорит о том, что здесь первая карта выпала детей. Ну, вы любите своих детей, и вы прекрасная мать, например. То есть вы рядом вот выпали, дети ваши с ним. Вы прекрасная мать, великое дело. Ну, проблему, конечно, мы создаем сами себе, но эта карта говорит о том, что вы оцениваете отношение к жизни. Вы помогаете как-то ему в разных ситуациях. У вас к нему есть преданность, и вы милая сердцу женщина. У вас силы есть, вы как-то преданы ему. Вы только встречаетесь и благодарите друг друга. Вы уделяете к свету больше времени. Вы сказали ему на прощание, например, открой глаза, что я тебя люблю, вот так вот. Вы тоже ему признались в таком, что вы его любите. Ну, вот такой вот был расклад. Сейчас мы посмотрим еще.
Сейчас мы еще посмотрим такое событие, что сейчас именно будет. Через час, что было, что будет, к вечерочку, на всю ночку. Небольшой расклад будет. Это для дамы червоной. Это гадания старинные. Загадывайте своих королей. И сейчас я скажу вам, что будет сейчас у него. Сейчас он хлопочет к вам. Через час у него будет любовь. Это червонной женщины. А может быть, это будет семейная карта, или кто-то приедет, или будет вечеринка. Что было? Эта карта говорит, что ваш дом, ваша крепость. Что будет? Здесь известие вы получите какое-то от крестового короля. Новость. На дороге что будет? Но здесь эта карта говорит, что конфликт, переживания, страдания, слезы, боль, неурядица. Что-то будет на дороге. На пороге пустые хлопоты, может быть, какая-то хитрость проявится. К вечерочку. К вечерочку это ваш ребенок, может быть, семейные хлопоты. На всю ночку это казенный дом. То есть, может быть, этот человек на работе, казенный дом, казенного характера. Чем дело кончится? Переживанием, разговором, может быть, деньгами небольшими, а может быть, оформлением документов, так как расклад общий. Чем сердце успокоится? Это его интересами, может быть, признанием в любви, может быть, интерес казенного дома, что-то вот такое, какое-то движение в интересах. Что всему положит, конец положит? Что всему конец положит? Это пала карта задержка, спор, встреча или финансовая сделка. Или скорая встреча. Вот такой вот был расклад. Дорогие мои девочки, вы не обижайтесь, но не всегда получаются те расклады, которые бы вы хотели. Заказывайте на свои индивидуальные личные имена, выходите ко мне в WhatsApp, мы с вами погадаем. Это будет ваш расклад, а это расклад общий. Всего вам доброго, спасибо вам огромное. До новых встреч.